Друзья, современный русский импрессионизм, выставка открылась в Москве, проработает до 9 октября. Многие, кто приехал посмотреть на работы художников, а их 44 представлены на выставке, отмечали, что живьем нужно смотреть живопись. Другое впечатление. Мы все это, конечно, хорошо знаем, не все могут вырваться, кто-то далеко. Но вы знаете, приехала девушка, что-то прям с Урала, специально на выставку сказала. Я люблю таких людей, сам такой. Недавно, когда открылась выставка в Казани, я одним днем утром сел на самолет, слетал, походил там, поснимал, показал вам видео, посмотрите в плейлисте в Казани, Fashion в Казани, как это называется выставка, и вечером вернулся назад. Но а как нам учиться? Ну как? По книжкам, по монитору компьютера хорошо, но живьем ты можешь больше узнать, больше считать, больше прочитать, почувствовать мастерство, почувствовать энергию работы каждой. Так что приезжайте на выставку. Еще скажу, что 25 сентября в 14 часов я проведу мастер-класс, поставлю натюрморт и попишу вживую. Приходите. Ссылка будет в конце видео, по которой можно зарегистрироваться на мастер-класс. Он платный, 1000 рублей стоит. Олег Сезоненко, спасибо за показ, но речь о ролике, который с этой выставки, еще раз утвердился в мысли, что импрессионизм очень фотографичен. Художник останавливает мгновение. Это правда. Так как это делает затвор фотокамеры. Это все так, но дальше дочтем. Классицизм говорит о вечном, импрессионизм о мимолетном. И то, и это прекрасно, а что выбрать для себя решает автор. Или решает нехватка времени. Тут одно есть «но». Конечно, это почти схватить мимолетное. Почти. Увидеть, как это, в глаза, в одно мгновение видеть вечность и небо в чашечке цветка. Да? Это правда. Но затвор фотокамеры рисует мгновение вот этой реальности, которая есть. А художник, ну плюс фильтры, да? А художник создает новую реальность на основе этого кадра, который он видит, и впечатывает в свой холст то, что никак не похоже на фотографию. Потому что он впечатывает туда впечатление, ощущение от того, что он видит. В этом сила и в этом радость, которую испытывает художник, когда этим ощущением сначала делает, а потом делится. Ближе всего, чтобы это понять, мне кажется, музыка. Ну ведь вот шумят листья, собаки лают на улице. Музыки-то нет. Есть просто шум ветра, голоса какие-то. Но музыканты, композиторы придумали инструменты, научились на них извлекать звуки, как-то в какую-то последовательность их формировать, и получается новая реальность, отличная от той, которая есть. Ведь есть и импрессионизм в музыке, кстати. Импрессионизм в живописи – это близкое к этому. Словить ощущения, передать ощущения. Его сначала, конечно, нужно поймать. И художник это сочиняет, материализует комплекс ощущений. Галина Суходеева, скажите, пожалуйста, как правильно пользоваться вашими уроками? Слушать и повторять по типу мастер-класса или ставить свой натюрморт, используя ваши рекомендации? Моя задача, чтобы вы были рядом в процессе и видели процесс создания каждой работы, которая в уроке. Я пишу по-разному, пытаюсь донести вас выполнение разных задач
поиск решения, нового решения в каждом уроке, в каждой работе. И хочу, чтобы вы пропитались этим поиском. Я не вижу особенного смысла, то, что я пишу, то и вы пишете. Хотя так тоже можно. Некоторые так делают. Важно, мне кажется, понять, как мыслит художник, когда пишет ту или иную задачу, как он ее решает. Это понимание накапливается. Одного-двух уроков посмотреть и там что-то сделать недостаточно. Нужно пропитаться различными способами решения, разными задачами и различными способами их решения. Почему я пишу и рассказываю? Я пытаюсь донести, как я мыслю, как идет работа, что зачем следует, откуда берется та или иная краска на кисточке, как я касаюсь, что получается. То есть это ведение работы, мне кажется, реальная возможность понять, как мыслит художник. И раз за разом, посмотрев тот или иной урок и поставив подобную задачу, и начиная ее решать, вы чувствуете сложности, но знания-то накапливаются, и вы начинаете их решать более и более успешно. Тут что важно? Вы видите мотив, вы видите палитру и то, что происходит на холсте. Как я мыслю? Что зачем следует? Откуда берется этот тон? Откуда берется этот цвет? Как решается композиция? Ну, в общем, все важно, поэтому сегодня я в конце ролика покажу анонс нового урока, который я писал на освещенной площади, где зонтики, люди, в кафе. Ну, там интересная задача, вы посмотрите анонсы. Хочу обратить внимание на этот очень важный урок для тех, кто хочет научиться писать свет в пейзаже, в городском пейзаже. Ну вот, смотрите, какая интересная штука. Меня не было здесь больше 3 месяцев в Москве. Я ее, эту палитру, где у меня темпера, я ее закрыл, просто сейчас при вас открываю. И что я вижу? Все сохранилось больше 3 месяцев. Вот все текучее, темпера, прекрасно себя чувствует. И есть некий все-таки, вакуум, не вакуум, но герметичность. И здесь, воды было достаточно, краски жидкие, ничего не засохло. Так что кто-то говорил, что быстро засыхает на воздухе. Ну да, когда пишешь, возможно. Но есть же пульверизатор. Попрыскали. Так что приобретите такую подобную палитру, которая герметична. И все. Можно работать темперой. Сегодня еду на наброски. Потом вам покажу, что там получилось. Олег В. А участники выставки не все импрессионисты? Или я ошибаюсь? Вы знаете, Олег В., с собой бы разобраться. Мне говорят, что импрессионист я не возражаю. Я же передаю впечатление, я же пишу ощущения. Ну а что, те работы художников, которые выглядят более-менее реалистичными, разве они не передают вот эту искру ощущения в данный момент того, что они видят? Наверное, организаторы собрали тех, которые близки, по крайней мере, к этому течению. Это же все-таки широкие рамки этого понятия импрессионизм, правда? Но кто может сказать, что он не импрессионист? Импрессионист, если он передает свое ощущение, впечатление в картине. Корень-то в этом, а уж насколько это реалистично, фотографично, стиль художника, у каждого свой, у каждого. Поэтому собрались вместе те, кого объединяет идея ощущения в картине, передачи ощущения в картине. Елена Мухина сегодня была с подругой на выставке, понравились очень многие работы. Все надо смотреть вживую, это впечатляет. Ваша Айпетри вызвала у нас разногласия. Подруга увидела рыжий лес, а я рыжую породу скал. Интересно, что видели вы, когда писали. О, как интересно.
Ну, мы с Пашей Шумовым ездили тогда на гору, там, где писал Федор Захаров. Вот в эти точки. У него есть пейзажи с этих точек. Это было очень интересно побывать там, когда виноградники становятся желто-красными. И это, конечно, мое впечатление и ощущение виноградников, которые были перед нами. Я писал много этюдов, виноградники, на заднем плане гора, которая по-разному освещалась, Айпетри. Я написал довольно много этюдов небольшого размера, а уже приехав домой в мастерскую, я написал вот эту работу 50×70, которую так и назвал Айпетри. Льщу себя надеждой в ноябре, если все будет хорошо, еще съездить на эти виноградники. Уж больно там здорово. Это как едешь по дороге Алупка, вот в месте где-то там направо нужно смотреть. Как только знак Алупки появился, дорога на виноградники, она бывает закрыта там, но все-таки есть там проезд, и там, не торопясь, если поедете, погуляйте и найдите интересную точку с видом на гору. Состояние меняется, то туман, ну, было, в общем, здорово, то солнце, это волшебно. Ну, а то, что у вас было разное мнение о том, что я написал, это замечательно. Мне интересно писать, чтобы было, угадывалась идея, писать не в лоб, не все разжевывать. Вкус тогда останется на той стороне, на зрительской стороне, когда он сам будет догадываться, жевать, переваривать, думать, что это, чего это и вообще. Некая загадка, элемент такого ребуса в живописи мне нравится. И нравится, когда это делают другие. Потому что в лоб написать то, что ты видишь, это, ну, для меня неинтересно. Площадь, освещенная солнцем, кафе, зонтики, люди ходят, люди сидят за столиками. По свету лучше ударять большой кисточкой. Ну вот зонтики, например, самая светлая часть, да? Дома, деревья, тень от строений, свет на асфальте, свет на... В общем, с ума можно сойти от обилия деталей, как в этом во всем разобраться. Но утверждаю, что есть способ. Об этом 50-й урок не пропустите. Я очень рекомендую его посмотреть, чтобы научиться писать свет в пейзаже.